Дорогие друзья, я хочу задать несколько вопросов Алексею Слуцкому, человеку, с которым я уже давно познакомился, но у нас сегодня такое первое такое общение, в котором я этого человека увидел совершенно в совершенно новом виде, в новом качестве, очень даже деловом. Ну, в общем, о всем, что я увидел, потом я сам расскажу. А сейчас хочу, Алексей, тебе задать такой вопрос. Что происходит в твоей жизни? Вот что было до сегодняшнего дня в бизнесе, вообще как личности, как мужчине, если хочешь, даже. Расскажи, что, откуда ты сегодня пришел до сегодняшнего дня и какие планы у тебя на завтра? Да, сегодня, у меня, у меня было, Можно даже так сказать, ожидание этого дня. О, о, как хорошо. Да. А? Да, я давно как и хотел, может быть, не особенно смотреть, самостоятельно стремился или прикладывал усилия, для того, чтобы вот, реализовать как-то себя Давай. в жизни. Пробовал вот. ну, вот, разные я. методы. 14 лет проработал в ресторанном бизнесе. Вот. Потом понял, что это как бы не тот путь, по которому я хочу идти оставшиеся года. Вот. И благодаря вот, ну, счастливому случаю, не знаю, как это назвать, вот, пришел к нам в офис Давид Кардава. Вот. Mm. И показал нам правильный путь, по которому я считаю. Mm надо идти не только потому что надо, а потому что я вижу именно это направление сам. Вот, просто он подсказал, куда, каким образом и идти благодаря так сказать, вот этим уже новым знаниям. открывается очень большие горизонты и в бизнесе, и в жизни и в развитии личностного характера, и в духовном, и вообще, и вообще. То, что пахать придется, чувствуешь? Конечно. Ну, я думаю, что ты настолько сильный, что понимаешь, что э, все нужно через пот побиваться, да, и вложения, и манна небесная, это, это, там бывает, а в лице в жизни так очень трудно. Но ну, я взаимно очень рад, дело в том, что это снимает сам Давид Гардал. а Я очень рад, что таким нормальным, красивым человеком познакомился. Я увидел, что мы споемся, сопемся. Ну, все сделаем для того, чтобы мы друг другу поддерживали и создали хороший, красивый бизнес. Конечно, да. Я готов. Я готов. За базар отвечаешь? Отвечаю. Все.